Здравствуйте! В этом видео вы узнаете, как избавиться от храпа. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик и слушайте внимательно. Самый простой вариант не спать на спине. Как это сделать? Устраиваться поудобнее с помощью подушек, выбирать удобные матрасы и самый действенный способ сделать на спине ночной рубашки глубокий кармашек и положить туда теннисный мячик или другой небольшой плотный круглый предмет. Он просто не даст перевернуться на спину, будет неудобно. Когда мышцы слишком расслаблены, язык может немного западать и сжимать пространство. Иногда эта проблема появляется с возрастом, иногда в ней виновата генетика, иногда сами люди, которые употребляют алкоголь, которые слишком расслабляют мышцы. В некоторых случаях причина храпа – форма неба, которая мешает свободному току воздуха. Язычок, если он слишком длинный, тоже может вызывать храп. Такие анатомические особенности могут быть либо с рождением, либо зарабатываться с возрастом и с лишним весом. Начните следить за фигурой, заниматься спортом, правильно питаться. Даже если вы потеряете всего несколько килограммов, жировая ткань на задней стенке горла уменьшится. В итоге храп либо полностью пропадет, либо станет заметно тише. Увлажняйте воздух спальни. Сухой воздух раздражает слизистую носа и горла и вызывает храп. Поэтому купите увлажнитель и поставьте в комнате, где спите. Ведите здоровый образ жизни. Откажитесь от вредных привычек и не переедайте на ночь. Тренируйте мышцы горла. Чем сильнее будут мышцы горла, тем меньше вероятность того, что вы будете храпеть. Для этого резко произносите звуки и у, чувствуя, как напрягаются мышцы горла. Повторяйте в течение 1-2 минут. Высуньте язык как можно дальше и удерживайте его несколько секунд. Повторите 10-15 раз. Закройте рот и как можно плотнее сожмите губы. Оставайтесь в таком положении 30-40 секунд. Выбросьте свою старую подушку и купите ортопедическую. У нее идеальная циркуляция воздуха. Приспосабливаться к комфортному положению головы может. Частички поролона запоминают положение тела и снимают напряжение мышц шеи. Такая подушка способствует расслаблению мышц шеи и плеч. Она улучшит дыхание во сне и помогает избавиться от храпа. Если даже это не помогло, приподнимите подушку повыше и спите на боку. В таком положении язык не западает и не сужает дыхательные пути. Устраните аллерген. Заложенность носа только усиливает храп. Смените тяжелые шторы, которые любят пылевые клещи, на тюль или легкие занавески. Купите хорошее одеяло с наполнителем с бамбука или эвкалипта, а еще лучше с антиаллергенным составом. В таких одеялах не заводятся постельные клещи, которые провоцируют аллергию. Они с хорошей теплоизоляцией и хорошо дышат. Вы не вспотеете и сможете избавиться от храпа. Существует несколько медикаментов, которые якобы считаются как средство борьбы с храпом. В качестве примера можно привести спрей Sleepix. Состав спрея масла мяты, эвкалипта, ментола. Считается, что сочетание данных масел оказывает противоотечный и противовоспалительный эффект слизистой глотки. В результате предполагается, что храп будет менее выражен. Применять Sleepix ежедневно перед сном, разбрызгивая на стенки глотки несколько раз. Затрудняюсь сказать, как эти масла могут помочь избавиться от среднего и тяжелого храпа, апноэ. Возможно, эффект будет при очень легкой степени храпа. Многие из людей избыточным весом страдают и от храпа, и от апноэ. Сдавливается горло скоплением жира. Такой эффект толстая шея, имеет второй подбородок.
Как же избавиться от храпа? Нужно заняться снижением массы тела. Существует множество методов, которые направлены на снижение массы тела и, как следствие, снижение храпа. Следует заметить, что существует замкнутый круг. Сбросить вес людям с храпом практически невозможно. Страдающим храпом апноэ постоянно испытывает кислородное голодание. Как следствие, в дневное время это выливается в постоянное чувство усталости, неподвижности, сонливости, что снова закручивает колесо набора лишнего веса. Но это еще не все. У страдающих храпом и апноэ во сне практически отсутствует самая глубокая фаза сна, которая является самой ценной для восстановления организма ночью. Как следствие, гормональное нарушение, синтез сонатотропного гормона. Этот гормон отвечает за метаболизм жировой ткани. Перед применением этих рекомендаций проконсультируйтесь с врачом. Если это видео для вас было полезно, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь этим видео своими друзьями и знакомыми. Пока-пока.